разглянутые возможности, всем задовольствовать, что никак что... не так же, да, милости, мы имеем жизнь и, что... и суждаем. И если бы не было милости, как мы ездим за каждый грех, должна быть смерть. всему, написано, что он не хочет смерти грешника. И иногда люди эти очень сильно зло употребляют, И написано от того. Сердце человеческое не боится сделать зло. От чего не боится? Потому что не совершается суд сразу на ходе дела. Но другое место говорит, что ты, человек, собираешь гнев, на какой день? На день гнева. Знаете, вспоминая семью Ахава, у которого была большая семья, было написано 70 сыновей, которого учили самые, которых учили самые знаменательные люди в той местности. И этот человек столько собрал от гнева. служил все время оно Господа Иисуса Христа. в центре нашего внимания, на и Слово, и написано, что мы имеем вернейшее, пророческое Слово, которое, которое мы можем проверить все, все наши действия в жизни нашей, и земные, и в этом собаке. Ну, например, вот числа Пеласалов он совпадает с Библией, словами Христа? Совпадает? Не будет спасенный день пришествия Господа? И здесь эти слова будут Я. Хоть один человек э, будет браковать одного человека из язычников в спасение спасенных людей, Написано, последний его идет и что? И двери закроются. Божье слово так да, говорит. Так, да, печальная картина, написано, что запрямают все и уснут. Но часть из них можно спать. Когда что готовы? Полностью скучал. Готовые, что? Пожалуйста, не готовые. Не готовые. Печальная картина. Это не к миру это к нам молвится, что 50% или половина будут не готовы. И как не трудно, но Даниил описывает нам такие великие и сильные слова, что будут люди мудрые, которые вразумлят, и будет жизнь нелегкая для христиан, и многие будут испытаны в уничтожении для того, чтобы для чего они будут переживать чтобы убедиться, очиститься и посвятиться, чтобы быть готовыми для встречи нашего Господа. Сегодня, по всем церквям, когда-то, наверное, наши предки и братья приняли, что первое воскресенье месяца совершает заповедь Господню и Ударение делается на то, что мы достойны участники. Потому что наше недостоинство навлечет на нас, Павел говорит, были таковы, которым было, они ничего не думали. И в конце получили вот такое, одного из вас многие немушки больны и немало умирают из-за того, что подход без какой-либо своей личной оценки. И пишется, да, испытывает себя человек, да, испытывает и, еще что там направляется, ибо если бы мы судили сами себя, то что не были бы судимы, как там, как написано, что ты человек сетуешь на ближнему, тебе дано право цветовать, и печалиться, написано, святой каждый на свои грехи, и печаль, ради Бога, что делает? Неизменное покаяние, она не исправляет, помогает, когда человек ну, печалится над тем, что он сделал, он печальный. Но печаль ради Бога, она производит неизменное покаяние. Итак, мы сегодня, братья и сестры, пришли Я в очередной раз в это воскресенье, в дом молитвы. И как бы нам, может, не хотелось, но каждый из нас должен быть заинтересован в оценке Господне, какой я, мы должны нам дано право оценивать, да испытывать, да оценивать себя человек, но и Господь оценивает тоже нас. И мы имеем... Божие Слово, которое сильно нам помочь во всех отношениях. Мы знаем, что, ну, пишется, например, пришло два человека, пришли в храм помолиться. И начинается молитва. Один оценивает себя. Господи, благодарю, что я не такой, как прочие люди. Прошусь два раза в неделю, даю десятую часть. И вот я очень, что надлежащим состоянии. В этом же храме написано молится и другой. Но покуда он не молился, а прислушивал, что его сосед, но какую молитву и служил. И как он услышал, как сосед молится и оценил, то же свою жизнь и оценил, то я не пошлюсь то я не молюсь, то я не даю десятую часть, то я живу только для себя, и никаких больше слов, что не осталось. И него остались вот такие слова. Господи, будь милостив ко мне. Написано, даже не смел поднять лица к нему. Но удара себя в руку, он говорит, будь милостив, какая, братья Иисус правильная оценка произошла в его сердце. И что побывший в этом доме, в молитве в храме написано то, что оставляя этот храм, он перед Господом, прошел более оправданный, нежели тот, который, ну, тоже хорошо, как бы жил. Но оценка, как и правильная, Родисеска, и для нас важно, если не повезло, это оценка. она еще раз говорю, она сделает в жизни нашей свою работу. Божий муж в 138-м просил, Давид просил такие слова, написанные. Испытай меня, Боже, и узнай сердце мое, испытай меня, и узнай повышение мои, и и на опасном влия пути, и направь меня на путь вечный. Мы можем находить европейских град людей, которые на своих глазах они показывались очень правильными и устойчивыми, и имели даже великое звание, духовное звание. Но в жизни их не была абсолютно другая и другая жизнь, и другой подход. И очень важно, братья и сестры, чтобы мы научились жизни нашей правильно оценивать наше положение, Господь силен поступить, когда написано, Он с искренним поступит, как искренний. Он искренний. Итак, сегодняшнее наше собрание читалось за одно из разбойников. Мы читаем, что три креста 53 три человека распятых посреди Господь Иисус. На земле разговор есть один, а между распятыми идет другой разговор. В один повернувшись, написано «злословит Господа». Он злословит и говорит, если ты Сын Божий, соедини за Христа и нас спаси. А другой через Христа с ним вступил в разговор и написано, унимал, то есть успокаивал его. Ты неправильно говоришь. Мы справедливые по делам нашим, что приняли, он говорит, меня судьи судили неправильно и меня не заслуживали ни одного слова. Мое место здесь, я его сто процентов заслужил. Мое место здесь. И вступая за Христа, говорит, а он, а этот, который в посредине, ему слава. он ничего худого не сделал. Ты его не заслуг. Мы, я и ты, мы получили по нашим заслугам. Еще раз говорю. Как многие сегодня оправдываются, вот, да, вот в отношении их происходит какое-то там взыскание, штраф, тюрьма и так дальше. Этот человек оценивает свое положение, какое оно есть, и никого в этом что не обвиняет. Но когда он это осознал, Знаете, платить за цену. цена, и он готов, нужно как внимательно на нем остановиться. Он платит цену, что он сделал, он платит своей, своим делом свою земную жизнь. И он не говорит для Христа, сними меня, я хочу еще пожить. Нет. Он этого не говорит. Он говорит, я Готов платить цену, ту, которую я сделал для других людей. Он это признает. Я не имею права жить дальше, потому что я кому-то в свою пору отобрал жизнь. И я не имею права жить дальше. На этой земле. Я сполна искупляю свою вину. но короткие слова. Вот это кажется такая вера. Ну, написано, не обманывайтесь, вот и сообщества разрешают добрые нравы, попадаются иногда. Люди такие неопытные, такие ситуации. помяни меня. Ну да, будешь в царстве и твоем. Ради сестры ответ у нас очень радует. Вот ты будешь со мной Слава Господу. О, о, ради сестры. Мы, придя на собрание процента, мы помолимся, нам необходимо делать полцену в жизни нашей. И иногда, еще раз говорю, иногда мы очень сильно ошибаемся. Мы делаем оценку, каковы мы и, мы. и на книгу Откровения мы находим, ты носишь имя, будь то жив, а ты какой? А ты мертв, вот твоя оценка. Ты говоришь, что ты разбогател и ни в чем не имеешь нужды. А моя оценка тебе какая? И не знаю, что ты не знаешь, что ты несчастье, жалоб, ниш, всех, и на. Вот твоя оценка у моих глазах. А ты говоришь, что ты такой богатый, и ни в чем не имеешь нужды. Я думаю, что у нас, братья и сестры, должна быть такая всеобщая нужда в том, чтобы молиться перед Господом, перед началом там пели псалом на украинском языке, вспоминались такие слова, Господи, скажи, мы не совершения. Может, мы долгое время ходим на на собрании, все, казалось бы, знаете, все казалось бы. И было однажды написано Исаии на великом служении, на служении Пророка Господня. Начинаем в 5 главе, вот смерти царавоси, я видел Господа. И там была святость, и там было что? Слава Господь. Но это и поры. Там аж 4 главы. Он пророчествует другим. Горе вам, горе вам, э, оценивает и передает как бы Божию боль. А когда пошел, оказался в Божьем присутствии, то что получилось? Кому уже горе? Горе мне говорят. Дает оценку, а почему тебе горе? Я человек такой, с нечистыми устами живу среди народа, с нечистыми устами. Между мною и ими нет разницы. Может и сегодня в жизни нашей, в этом мире, может, нету разницы. И Исаия до определенного момента был, но он оценил себя и говорит, что мне грозит, что смерть. Я погиб. Но чтобы ты не боги, Это было правильная оценка, это написано, что проснулся уст его, взявший жертвенник куря и очистил его. И дальше уже он оценивает. Семья, опять голос. Кто пойдет за нас? Я пойду. До очищения говорит, что мне смерть. А после очищения я готов. Пошли в меня. Слава Господу, братья и сестры. И очень важно, чтобы в жизни нашей была правильная оценка. Написано, что был не сын, который имел определенное положение в своем доме, как он что были слуги, значит, жили в хорошем достатке его семья, во главе с его отцом. Но пришло время, и он объявляет очень неприятные слова для отца. Подай мне мое, и я от тебя уйду. Знаете, слова были настойчивые, и отец не насвратился им, пожалуйста, иди. дал все необходимое. Проходит время. Все то, что было данным отцом, Я имел звание сына. А теперь что? А теперь я уже не могу называться сыном. И он решает: пойду позвоню ему и ему скажу: же, соврешим, я что сделал против кого, против неба сказать, для молодых людей, которые иногда выходят из себя и не покоряются родителям, правильный подход. Больше встреча такая. Вот, то есть, до встречи готов на сердце. Согрешил я против неба и пред тобой. И даем объявление. Я уже, что, я не достоин Спать в той комнате я не спал. Я не достоин я не достоин одеваться так, как одевался, как там был. Я недостоин. Я достоин жить там вместе с тем собаком. Братья и правильный, искренний подход. Дело было за отцом. Он мог бы сказать, вообще пошел. Иди дальше, опять откуда пришел. Иди туда, грабан. Было дело за отцом, и он решал. И знаете, он решил, ты будешь жить там, где ты жил, спать будешь в той комнате, и спал, в одежду мы тебе вернем как сыну, и Господь дал милость. Слава Господу, братья и сестры, что в жизни нашей не раз и не два появляются такие моменты, что мы можем очень требует для Господа, но как важно нам, братья и сестры, правильно подводить таким сердцем и в таком положении, в каком мы находимся. Мы читаем еще одно обращение и откровение. Господь обращается там ко всем семи церквям и говорит им их настоящее положение. Вот хочется сказать, что рад Божий пророков, те, которые посвящали положение Божьего народа, какое оно было на настоящее в ту пору, то были пророки убиваемые, когда Бог посылал пророку, царям, и скажи царю, так и так. Это людям не нравилось, что Бог послал пророку и объявлял мне их положение. Людям очень часто хочется жить так, как им хочется и как знаете, что наилучшее получается. И в одной обращении из церквей там написано, что я имею нечто против тебя ангелу данной церкви, имею против тебя, а что ты имеешь? И он говорит, что ты попускаешь жене и делать разложение в Божьем народе. что такое разложение? Ну, понимаю, там написано. Я думаю, что, наверное, все пошли верующие. если бы как сказать, по нашим языкам, ухарактеризуйте эту женщину, которая вот любит это делать. Мы ее характеризовали так. А в церкви, как она характеризуется, себя характеризовала, она говорит, пророчица. Великое, величайшее звание, одно из передовых званий в церкви, она называет себя пророчествами. А в жизни получается, что абсолютно другое. И расход другой. Я дал ей что? Время. дал время покаяться. Но она что? Не покаялась. Но она не покаялась. Ушло время, она не покаялась. За непокаяние. Что происходит? Детей, ее, я, что сделали с ними? я поражу смерть она не пугаялась а ее и всю ту руку что я положу на под и поразумеют все остальные что я есть испытывающий сердца и что и внутренности я испытывающий может нам сегодня неинтересно интересно, братья и сестры чтобы знали мы какое наше положение в очах Господь. но Господь знает и вот этого, что мы не будем интересоваться к этому, вот этого нам лучше не будет, нам будет хуже, когда мы не будем знать нашего духовного положения, какое оно есть на самом деле. И написано, Христос сказал, я не оставлю вас сиротами, но пошлю Духа в те жители, которые Он вас научит, наставит и будущее возвести, и кого я люблю, тех обличаю, тех наставляю и тех не наказываю. Мы, я просил брата служителям, хоть несколько минут мы помолимся пред Господом, братья и сестры, чтобы Господь помог нам. Увидеть наше положение, какое оно есть на самом деле. И может, еще раз говорю, допускается в такие случаи, и очень много в Библии написано, где люди ошибались, но Бог по милости посылал и говорит для Иерусалима, Иерусалим, сколько раз я хотел собрать вас, как птица к лицу, свои, но вы что, но вы не захотели. Не надо нам, надо нам. И они выиграли. Нет. Они не проиграли. Все оставляется дом ваш. Вам какой? Вкус. Братья и сестры, это страшное слово, которое было каждый он для людей из Кориотского, где сегодня, думаю, тоже в вашем собрании вспоминали и говорится, все оставляется дом твой какой? Пуст. Там никто не будет жить. Давайте без вашей помолимся.